ряд субъективных факторов. Скажите, пожалуйста, если их прибрать, чи то можно тогда говорить про то, что Украина самостоятельно, без партнеров, способна вести войну? Ну, так, чтобы совсем самостоятельно, это вряд ли. Потому что, ну, как минимум, не хватит средств. Да, то есть бюджет Украины не потянет э, такую масштабную войну. при этом ну, чтобы хотя бы какая-то элементарная социальная как бы, база оставалась в государстве. Поэтому без внешнего финансирования, э, столь масштабную войну у столь сильного и ресурсного противника не выиграть. Поэтому как бы э, говорить... Я даже даже не хочу обсуждать сценарий, если как бы и Европа, и Америка откажутся от поддержки Украины, этого не должно произойти. В противном случае, как бы наше стремление как бы попасть в цивилизацию, как бы себя, ну, скажем так, оторваться от России и направиться в западную цивилизацию, ну, как бы себя не оправдает, потому что эта самая западная цивилизация проявит себя мягко говоря некрасиво. И тогда что туда -то стремиться, если у них такой набор ценностей? Поэтому я, я исключаю, на самом деле, вариант полного отказа. Другой вопрос, что вопрос в количестве. Да, то есть нас сейчас поддерживают, скажем так, таким капельным, капельным путем. То есть мы не проваливаемся глубоко для Российской Федерации получается очень затратная война с очень незначительными приобретениями, в основном выжженной земли, которая измеряется там, да, по 10% одной украинской области в год. Да, то есть, там, чтобы занять территорию адекватную одной э, десятой одной области, одной из 20, сколько у нас там, 26 областей, из 26 областей нужно там, потратить э, полмиллиона солдат да, и год. То есть это, грубо говоря, на одну область такого масштаба, как Сумская, допустим, нужно, получается, 10 лет и 4 миллиона солдат, если будет продолжаться в том же духе. Вот. Ну, может быть, это тактика Европы, они на словах говорят одно, типа мы там жутко поддерживаем, там хотим помочь, чтобы все это закончилось, а на самом деле они достаточно расчетливо просто выжимают своего потенциального противника, вот поддерживая жизнь как бы в, в Украине как, и способность ее сопротивляться. Вот. ну это не очень радостная новость для нас. Вот. Поэтому на самом деле мирный трек, то есть остановиться здесь и сейчас, был бы лучшим сценарием для Украины. Ну, я не знаю, я не настолько патриот там, Европы, чтобы как бы, считать, что такой сценарий окей. Вот. Меня больше волнует жизнь моих побратимов и, скажем так, выход из этого военного стресса страны, с которой связана большая часть моей жизни. Аби підсилити наші війська, наразі у Верховній Раді зареєстрований законопроект, згідно з яким пропонується частину бійців Служби безпеки України, гуру та служби зовнішньої розвідки перевести до лав Збройних сил України. Арті, на ваш погляд, наскільки ця ідея може допомогти? Чи вірна вона, як ви її оцінюєте, і в принципі, яким чином тоді мобілізаційно підсилити наші війська? Ви знаєте. Гораздо важнее э, поменять командование вооруженных сил на то, которое будет беречь личный состав. И вообще поменять доктрину. То есть не, не на словах будет говорить, что вот самое ценное у нас там личный состав, а реально доктрину будет исповедовать такую, что самое главное в Украине сберечь свою армию. Тогда она продолжит сопротивляться э, бесконечно долго. Вот. Но, к сожалению, у нас командование не, не из этого теста. Оно такое же, с такими же этичными нормами, этическими, как и командование противника. Вот. И гораздо ценнее было бы поменять э, того же там, Сырского на того же Сухаревского или там, Дропатова. Вот. Офицеров, которые выросли уже на войне, как офицеры, как ну, Дропатов и даже генерал. Вот. И у них этика другая. Вот. А, а механизмы наполнения армии – это бесконечный процесс. Эти, эти люди, они уже доказали, что они умеют распрыгивать любые резервы, вот, сколько им не дай. Вот. А потом будут кричать опять «давайте людей, людей не хватает». Вот это главная проблема. Вот. Мы должны были победить тем миллионам, которые пришел в военкоматы в начале войны и не растерять его во время войны. И такая возможность совершенно точно была у нас. Но вот эти вот генеральские, генеральская этика, которая у ну, наших генералов, когда не принимается в расчет расход личного состава ради какой-то там долбанной посадки, которая ни на что не влияет, даже не является ключевой позицией, то есть ее потеря не приведет к потере соседних, вот. Но им очень не хочется докладывать наверх там нехорошую новость о том, что эту посадку надо окрасить теперь значит, в красный цвет. цвет. Вот этих людей надо убирать от команды. Потому что пока они командуют нашими соединениями и объединениями, не хватит личного состава. Какие бы меры ни принимались. Ни мобилизация там, я не знаю, от 12 до там, 70, ни там, перевод в армию там всех милиционеров, точнее полицейских с СБУшниками, ничего не поможет. Поможет смена этики командования. А, к сожалению, в таком возрасте этика уже не поменяется, поэтому надо людей менять. Вот это ключевая история. А как наполнить, чтобы опять дать этим дуракам, чтобы они опять это все разбазарили? Ну, вот об этом надо тоже думать. Но как наполнить? Но в первую очередь надо подумать, как не терять. Для того ну, реально надо менять етику командування вместе з людьми, котро являються носителями этой етики. Їх імена все знають. Варто чи вірно я розумію, що проблема неправдивих доповідей вона на сьогодні лишається ключовою. Просто знаєте, у мене це в голові якби не вкладається, в тому сенсі, що це життя наших військових. Так і ми ж всі маємо діяти як єдиний організм, так і підтримувати один одного і доповідати дійсно правду, так аби якби зберегти життя знову ж таки і покращити чим чином ситуацію. Тобто То есть это какие-то фактор факторы, они продолжат решать ключевые проблемы? Ну вот причина этих неправдивых доповедей, ну как бы очевидна. То есть это неправильная не уродливая этика носителей э, больших генеральских погон. То есть э, они не хотят слышать плохие новости, они не хотят слышать мнение младших офицеров, Командиров, они ничего не хотят слышать, они не хотят, чтобы их беспрекословно выполняли. Я начальник, ты дурак. Вот их главный лозунг. Это и есть вот та самая уродливая этика, которая приводит к избыточным потерям в наших войсках. Именно от этого нужно избавляться, потому что это путь к поражению. Мы с такой этикой командования растеряем все ресурсы наши. Они у нас по определению меньше, чем. Вот это вот ключевая история. Вот очень сильно, скажем так, как это сказать, правильно прибило что ли или там сильно огорчило последнее там назначение, которое озвучил там, Верховный. Там э, убрали офицеров, которые э, пользовались реальным авторитетом и являлись носителями правильной этики. Э, Убрались с понижением в никуда, там просто, в... ну что дропаты, там это командующий ОС, да? а ОС это несуществующая структура, она мертворожденная, ее не наполнили содержанием что Сухаревского отправили там заместителем там, какому-то там любимчику Сырского, чтобы он там сильно не зазнавался да, э, ну, слава богу, хоть Дропатова не отстранили от Хортицы, иначе там вообще все посыпется. Вот, тут мозгов хватило. И то я подозреваю, что тоже там Сырский может вставлять палки в колеса и тому выскочить, Вот, чтобы типа не, не блестел на его фоне сильно. Вот, вот это вот проблема, которая ведет нас к поражению. Ну, я пока не вижу выхода, потому что единственный, кто уполномочен принимать такого рода решения, принимает противоположные, ну, противоположные правильные решения. Заволирует это болтовней в эфире, там, может быть, кого-то он обманет, но не армию, которая прекрасно знает, что происходит. Другой вопрос, что ну, как бы, в существующей системе координат у нас в начале и как бы громко кричать о том, что там ну, Верховный там делает, мягко говоря, неправильное решение, ну, даст ли это эффект. Ну, я гражданский, я могу, а армия не может, потому что это идет в разрез с принципами управления той же армии. Но это ведет реально нас к поражению. И доведет до поражения, если вот там вот, на Банковой не возьмутся за голову и не исправят ситуацию. А, ну и может такое случиться, что когда возьмутся за голову, то и поздно будет исправлять уже нечего. И, и так сейчас плотность пехоты на фронте крайне низкая. Вот. И доминирование, в командование людей вот с уродливой этикой эту плотность снижает. И невозможно будет его компенсировать вот этими бусифицированными. Кое-как, ну, слава богу, поменялась, ну, скажем так, тактика на фронте. Да? То есть противник не наступает большими группами, потому что их одномоментно уничтожают наши как бы, беспилотники. И вообще этот род войск родился не благодаря, а вопреки командованию. Частной инициативой на месте. И и, ну вот поверьте мне, Сырский ненавидит все это грановодческое движение, потому что там люди с другой этикой, противоположно ему. Он их не понимает, он, он, их не любит, но как бы совсем от них отказаться он не может, он не позволяет Верховный, который не хочет проиграть войну. Вот, и так далее. То есть тут именно конфликт э, вот этого замшелого старого с новым. Замшелое старое э, почему-то, почему-то сохраняет свои позиции. Это Для меня загадка природы, когда мы узнаем ответ. Но я вижу тут э, ответ исключительно коррупционный. Вот э, почему убрали, как по мне, Сухаревского с СБС, сил беспилотных систем? Потому что при боевом офицере, для которого чуждо э, крысятничество на войне или мародерство, там, как это правильно звучит, да, при нем как бы сложно мародерить бюджет э, сил беспилотных систем. Э, а это достаточно большие деньги, поэтому и мы денег не давали на, это, на развитие этого рода войска. А вот при Надере все отлично, он как бы из этой касты, там, все они там пришают. Та же история и с дропатом, и с сухопутными войсками. Сухопутные войска это там 80% бюджета. Дропаты, ну, все убеждены, что он совершенно точно ни в одной красивой схеме не замешан. А как же красть? Вот причина смещения дропатов в первую очередь. И в этом проблема как бы привычки нашего правящей элиты да, на время войны никто не отменял отсюда и вот эти вот кадровые чудеса. противоречат вообще здравому смыслу. Но для кого це смисл определенний? З да. мавірами там, кого еще там назначать на місце Дропатова, буде проще свої тіпні діла ходити. Арті, ви сказали таку фразу, що всі ці речі приведуть до поразки. А що потрібно зробити, аби всі... ну, не до поразки, ми говорили не про поразку, ми говорили про нашу перемогу, окрім кадрових призначень. Но перемога для нас это не, не э, проигрыш войны. То есть, там, перемога с режимом там, Парада на Красной площади в Москве там, она невозможна в силу ресурсной разницы. Вот. Но у нашей перемоги достаточно ну, широкий формат. От границ 1991 -го года до остановки войны здесь и сейчас это тоже будет перемога. Но эта перемога будет благодаря людям, которые встали на защиту своей страны, не только строй, но и производя дроны, производя там другое военное оборудование, там, тратят личные деньги на все эти дела. Вот благодаря им. И вопреки вот тем коррупционерам, которые засели у нас там сверху вот этого, там, и оккупировали все финансовые потоки, по сути общественные деньги. Ну и то, и другое будет прямого. Потому что ну, формат, когда относительно ну, в четыре раза меньшая страна воюет с четыре раза больше, причем м, тоталитарной, ну, выиграть шансов по-другому нет. Есть шансы, ну, скажем так, сохраниться, м, даже что-то потерять на фронте. Но потери от войны там наши там м, тысячи квадратных километров и, и уже миллион солдат и сотни миллиардов долларов. Уже, наверное, триллион там перевалило, там, потери России от этой войны. Но они сопоставимы. Да. То есть война, от войны теряют обе стороны. Кто-то территории своих защитников, а кто-то там триллионы и свое пушечное мясо. То есть остановка войны здесь сейчас, это тоже будет победа. В том числе наша, над нашей там, коррупции. То есть мы не дали этой коррупции возможность э, Украине рухнуть. Это тоже будет победа. В этих условиях это ну, как бы достижение реально. В тех условиях, в которых мы находимся. Скажите, пожалуйста, а чи бачите вы факторы, причины того, что Путин вообще сядет за стіл переговоров и война, как вы говорите, остановится ну, что нет. фан? Ну, если цена, которую ему придется заплатить за продолжение войны, станет для него неприемлемой, то он сядет. Но, видимо, эту цену Запад еще не предложил, потому что мы берем свою цену там, пушечным мясом за потерянные территории, наши потерянные территории мы берем у него пушечным мясом. А это для него как бы не аргумент для прекращения боевых действий. Но Запад, консолидированный Запад и не только Запад, а вообще мировое сообщество, оно может выставить такой счет. Которые ему не захочется оплачивать. И это будет мотив для остановки войны. Именно так. Ну, а вот, как, например, рахунок других, рахунок... других вариантов я не вижу. А про какие рахунок вы говорите? Заходу? Ну, тотальные санкции, которые не дадут возможности его режиму выжить в этих условиях, они должны быть реально настолько болезненные, что это будет представлять угрозу для существования его режима. И, и военная помощь Украине. То есть, э, когда его потери в кушечном мясе не будут приносить вообще никакого результата, в том числе, э, ну, в первую очередь, медийного. То есть, он не сможет скормить своему стабу этих, как его, подданных, что он, он там что-то побеждает. Да, если они не будут, перестанут захватывать территории, начнут их терять. Вот это в этих условиях возникнет угроза его режима. Вот, вот, это будет аргументом для того, чтобы заканчивать. Но видите, Запад как-то очень, очень дозированно идет этим путем, не переваливая через вот эту болевую точку, которая заставит Путина остановиться. Но я надеюсь, все-таки Трамп добьется своего, и эта болевая точка будет достигнута, своего, я имею в виду, остановки войны. Но у нас нет другого выбора, у нас как бы только один вариант э, рассчитывать на такой исход, что Запад своими санкциями и э, поддержкой военной э, поможет нам... Э, достигнуть той болевого барьера, который заставит Путина принять решение об остановке войны. Арті, ми будемо святкувати за розвитком подій, звичайно, аналізувати у наших з вами спільних ефірах. Як завжди, щиро дякую за цікаву та важливу розмову і дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте дякувати і їм за підтримку. Друзі, я вас закличу традиційно підписати на нашу платформу і обов'язково поширити це відео. Це допоможе бо думку нашого гостя. Побачили та почули якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Арті, будемо вас ще чекати. Щиро дякую. Дякую вам также. Всего доброго.